День, друзья! Сегодня я хочу сделать обзор на Proxus Velis Mini Moto. То есть он двухколесный, заднеприводный. У него двигатель общего назначения 6,5 сил, сцепление центробежное, масляное ванне, гидравлический тормоз на задней оси однопоршневой. Передняя вилка у него ТТР, то есть это питбайк. Светодиодная пара 18 Вт. Газовая ручка тоже ТТР питбайка. Подножки. Могут быть подножки такие съемные. Вот эндуро. Могут быть уже платформы приваренные. Тоже такой вариант. Крылья у него стеклопластик нашего производства. Так, сиденье от мопеда Дельта. Сюда может быть установлен багажник дополнительный, либо кофр. Он у нас одноместный, рассчитан на одного человека. Компактный, очень легкий. То есть, в принципе, я его один поднимаю, то есть достаточно легко. Это сумка как двухопция, то есть ее можно поставить, можно снять, заливать удобнее бензин со снятым. В принципе, то есть крепится не очень сложно там на ремнях. Снять и поставить быстро. В принципе, все, наверное. Достаточно простое, но есть. Что еще можно по нему сказать? Бензин 92 чистый. Заводится. Можно поставить электрозапуск, можно без электрозапуска. И заводится, как все двигатели общего назначения. В принципе, все. Все, что хотел сказать. Всего доброго.